Это студия Радио Свобода, программа Донбасс Реалии. Я Алексей Мацука. Приветствую вас. Президент Украины Петр Порошенко, не нарушая традиции своих предшественников, как и все предыдущие президенты Украины, передал в парламент собственный проект изменений Конституции. Напомню, первым за Конституцию взялся Леонид Кучма в 2000 году. Тогда он предлагал внести изменения через референдум, но его результаты так и не были воплощены в жизнь. Через четыре года Кучме удалось провести через парламент изменения, согласно которым Украина превратилась из президентской в парламентско-президентскую республику. После прихода к власти Януковича Конституционный суд снова вернул Украину к Конституции 1996 -го года, а во время Евромайдана парламент проголосовал за возвращение к парламентско-президентской форме правления. В начале июля уже текущего года, Петр Порошенко провел пресс-конференцию во дворе своего офиса в Києві, где представил основные тезисы нового проекта Конституции. Левову частку повноважень ми делегуємо на рівень громад, який і є первинною базовою головною одиницею в системі адміністративно-територіального устрою України, його опорною конструкцією. Та найважливіше те, що центральна влада. Поступається не лише повноваженнями і відповідальністю, але центральна влада поступається і фінансовими ресурсами. Поступає друге півріччя, з якого, відповідно до закону бюджетного кодексу, органи місцевого самоврядування отримують право вносити зміни до своїх бюджетів, скориставшися повною мірою фінансовою децентралізацією. Что касается Донбасса, то конституционные изменения Порошенко не предусматривают особого статуса для нашего региона. Ситуация здесь и дальше будет регулироваться специальным законом. В среде критиков предложений Порошенко звучат подозрения, что контроль центра за регионами останется весьма чрезмерным. Подробно в ситуации разбирался журналист «Радио Свобода» Андрей Дегтяренко. Полная перезагрузка власти в Украине. Новая глава в истории страны. Участники организованного ОБСЕ обсуждения конституционной реформы, запускающей процесс децентрализации, не скупились на авансы. Согласно предлагаемому законопроекту, источником власти должны стать местные громады, которые сами будут собирать налоги и распределять бюджеты. Областные и районные администрации ликвидируют. Государство будет представлено на местах институтом префектов. По сути, говорят разработчики законопроекта, настоящее местное самоуправление появится в стране только в результате этой конституционной реформы. Так я тут написал местное самоуправление. А где А где Кто на местах? Районные администрации? Державные администрации? Гроши у кого бюджет? Сказал нам. А земля? Вот то, что поза селом, сказали, что в районах, чья земля? Чья? Державная? Державна? Отже, бюджет звидки без горы. В Конституции записано, а в жизни нет. Согласно реформе, громады будут не только организациями граждан, но и превратятся в административно-территориальные единицы. Параллельно с изменением властной вертикали в стране будет проходить процесс объединения громад в спроможни, то есть финансово самодостаточные. Эксперты понимают, что такое объединение затянется на годы, но власть полна оптимизма. Ми з вами, от хто би чим не займався в нашому житті, ми з вами є громадянами України, в першу чергу. І ми є членами тої чи іншої територіальної громади, хтось живе в селі, хто живе в місті і так далі. Ми сплачуємо кожного дня з вами податки. Скажіть, будь ласка, чому держава всі ці податки забирає наверх, потім сидить якийсь чиновник, і у нас немає зв'язку. І він собі сам вирішує, що йому треба робити. А ми знаємо, що у нас є свої власні потреби. Тому Поэтому эта влади і и привела, привела и до коллапса, и до усугубляции, и до неэффективности, и до заложения громад. Зміна этой системы запустит совсем другой механизм. Правда, механизм будет запущен далеко не на всей территории страны. Система управления в ордилососах отдельных районах Донецкой и Луганской областей с особым статусом будет регламентироваться отдельными законопроектами. Ни слова в тексте реформы и о конституционных правах вынужденных переселенцев. Полтора миллиона только официально зарегистрированных перемещенных лиц не наделяются правами участвовать в жизни громад. В Украине миллион четыреста тысяч вынужденных переселенцев. В Донбассе их порядка миллиона. Как будет реализовано основное конституционное право этих жителей Донбасса? Как они будут голосовать? Как будет происходить процесс участия? Вот основное, одно из базовых конституционных норм. Право избирать и быть избранным. Вот очень хорошая будет такая лагмусовая бумажка. Конституция это бла-бла-бла. Это разговор реформы, разговор для международного сообщества. В октябре 2015 года в Украине пройдут местные выборы, когда в каждой области, в каждом районе, городе и селе выберут своих мэров, голов и депутатов. Параллельно начнется переходный период, а потом по новому закону опять назначаются местные выборы в 2017 году уже в новых объединенных громадах. Но там будет совет, У этого совета будет исполком, У -у -у. а вот в исполком будут входить Старосты каждого из населенных пунктов какой вход в громаду uh -huh. Uh -huh. Понимаете? То есть все будут представлены в Когда будет uh -huh. речь идти uh -huh. о бюджете <coughs> О всех других вопросах То каждый представитель каждого населенного пункта Это село, там, э, поселок или что Будет представлен и будет решать не станут ли выбранные в 2015 году представители местных элит тормозом для конституционной реформы, лишающей их влияния? Ответа нет. Да и сама задача по созданию новых базовых единиц местного самоуправления спущена сверху на чиновников районных и областных администраций, то есть тех, кто в результате децентрализации должен потерять работу. Андрей Дегтяренко, Виолетта Февральская, для Донбасс Реалии, Радио Свобода. На связи со студией донбасс Реале Анатолий Федорович Ткачук, директор по науке и развитию Института гражданского общества, один из разработчиков законопроекта конституционной реформы. Анатолий Федорович, что в результате изменений получит украинское общество и что получит президент Порошенко от этого? Биология там осталась абсолютно правильно, что Украина должна быть Базується на повноцінне місцеве самоврядування на всіх рівнях адміністративно територіального устрою, країною, в якої дуже чітко розведені повноваження між виконавчою владою місцевим самоврядуванням і між місцевим самоврядуванням різних рівнях адміністративно територіального устрою. Наприклад, я не можу погодитися з запровадженням такого поняття, як префект. Тому що ми пропонували державний урядник, це нормальне українське слово, яке дозволяється на дієслові урядувати. Префект це іншомовне слово, причому в різні етапи свого існування французький префект мав саме різноманітні повноваження. На жаль, це всі нові територіальні одиниці мають мати нову назву. Якщо на базовому рівні ми погодили, що це і громада, то на проміжному рівні це має бути повіт. Залишивши район, ми зразу собі ускладнюємо всі питання перетворення районного рівня, тому що сьогодні у нас найменший район має 5200 населення, найбільше 186 тисяч. Поэтому, тому цілком природная, uh, Украина на идти к логификации этого промежуточного уровня, и таким рівнем было бы важно uh, выразить повіт. тем более, что для Украины это також в свой час было uh, притаманним явлением. Я думаю, что многих интересует такой вопрос, как при расширении полномочий на местном уровне избежать сепаратистских настроений. Аме саме тому для щоб не було сепаратизним, застосовано два підходи. Підхід перший, що найбільші повноваження будуть у громад по європейському, це муніципалітетів, а не у регіоні. І підхід другий, що запроваджується механізм нагляду законності актів, які приймаються місцевим самоврядуванням, і можливість розпуску місцевого самоврядування, яке вийшло за межі повноважень. І прийняло рішення чи здійснює дії, які спрямовані на сепаратизм та порушення територіальної цілісності і безпеки. І тут варто сказати, що в редакції, яка була підготовлена е -е, робочою групою конституційної комісії, це було дуже чітко і гарно виписано, так як відповідало європейським стандартам. Але ну, знайшлася купа наших е -е, ну, так званих я юристів-політиканів, які почали говорити. говорити, що ніде в світі такого нема. І фактично цю норму суттєво ослабили, ввівши туди Конституційний суд. Ну, це точно нема ніде в світі такого, щоб Конституційний суд розглядав питання актів місцевого самоврядування. Тому ну, ця частинка також виглядає слабкою. Что знают о готовящейся децентрализации на освобожденных территориях? Как относятся к конституционной реформе жители Донбасса? Об этом наши корреспонденты узнавали в Славянске и Мариуполе. Я только знаю, что все конституцию поделают по себе президенты. Вот что ему надо, то он и поддерживает. А что такое реформа Конституционная, Я не знаю. Это будет больно. Вы знаете, это будет больно. Всякая реформа – это резкий, резкий подход к делу и это не лечение, это просто хирургическое вмешательство в наш конституционный порядок. И дело в том, что это будет резко. Если реформы бы эти изменялись и людям стало бы легче жить, в нашей стране, по-моему, ничего не меняется. Приходит новое правительство, меняет конституцию под себя, а в результате все равно ничего не меняется. Одни обещанки. Тяжело изучить это. В открытом доступе этого практически нет. Это надо специально скачивать с интернета, тратить время. Я думаю, что процентов 90 из всего населения даже не знают, о чем идет речь. Власть немножко должна, ну как, ну более, может быть, сотрудничать с администрацией, с руководством завода, тем же Ренатом Ахметовым, потому что из города можно сделать просто как ну конфетку, можно сказать, можно. Ну, поэтому децентрализация власти, может быть, к этому все-таки даст какие-то средства, какие-то возможности руководителям города, тем же людям, которые будут в горсовете, в областном совете. Мне кажется, что это вполне нормально, да, когда, если получается, финансы крутятся вокруг определенного города, они, наверное, будут и тратиться в нужные места. Я считаю, что мы все должны быть общей Украиной, и никакой децентрализации не должно быть. Я напоминаю, у нас на связи со студией Донбасс-Реалии на радио «Свобода» Анатолий Ткачук, директор по науке и развитию Института гражданского общества, один из разработчиков законопроекта конституционной реформы. Анатолий Федорович, скажите, а какие гарантии все-таки же э, получат украинские граждане, получат в случае принятия необходимых изменений в Конституцию? То есть можно ли точно назвать эти гарантии, чтобы было понятно? Главным гарантием – это правосудебность граждан, которые голосуют на выборах. Тому що якби ви не не встановили різноманітні процедури, якщо на виборах перемогли е, ну, тотально перемогла якась політична сила, яка хоче йти в інший бік. Вона буде робити все для того, щоб іти в інший бік. А саме головне, що дає зміна в конституції, вона будує владу, яка не сконцентрована на одній вертикалі і не та на одному президенту. Як це було при Януковичі? При Януковичі здавалося сильнішої влади бути не можна. От одну це глинку витягнули за два дні. Вся ця влада розвалилася. Коли ж ми говоримо за нову модель, яка має бути побудована відповідною конституцією, ми отримаємо там декілька. Несколько тысяч э, очень потужных низких самоощных громад, которые будут иметь ресурсы, ответственность. Будуть оперувати смачними інвестиційними можливостями для місцевого розвитку. Ми отримаємо районний рівень до на районному рівні будуть своя рада, свій виконком, своя відповідальність свої ресурси. Ми отримаємо обласний рівень, де буде обласна рада виконком, які будуть займатися регіональним розвитком. Тобто не буде такої жорсткої вертикалі, де витягування однієї ламки розвалює все. И последний вопрос, я думаю, что это будет весьма актуально в связи с тем, что нашу программу смотрят на Донбассе и в оккупированной части. Как можно защитить право голоса жителей, граждан Украины, но жителей, оставшихся на оккупированных территориях и тех, кто стал вынужденным переселенцем? Дело в том, что на местных выборах есть угроза, что вынужденные переселенцы не смогут проголосовать даже за областной совет, если находятся в Краматорске или в Славянске, но областной совет они не смогут выбирать. Непросте питання, тому що на місцевих виборах, як правило, беруть участь лише члени територіальної громади, тобто люди, які там заживають на постійній основі або на достатньо тривалій основі тому е дуже складно уявити, що от, у нас є території, куди, де мешкає 2-3 тисячі місцевого населення і з'явилося там 200-300 людей дорослих людей тимчасових переселенців. І тут виникає питання, е тимчасові наскільки, якщо на 2 місяці чи на 3? Вони не можуть формувати цю владу, але якщо ми говоримо міжнародний досвід, 40% таких переселенців не повертаються назад свої території, навіть після того як там все стало нормально. І тому цей механізм має бути запроваджений. Ну я вам скажу, що це, це потрібно ввести дуже серйозні переговори і розрахунки між усіма зацікавленими сторонами. Що стосується обласної ради, я тут не бачу великих проблем, тому що обласна рада, вона буде така собі рада в екзилі, Вона формально буде поширювати свої повноваження на всі території області, а реально звичайно, ці повноваження будуть реалізовані. Спасибо, Анатолий Федорович, за участие сегодня в Донбасс-реале. Я напомню нашим зрителям, Анатолий Ткачевка, директор по науке и развитию Института гражданского общества, один из разработчиков законопроектов по изменению Конституции Украины, был сегодня гостем студии «Радио Свобода». Как видим, предложенные изменения в основной закон Украины носят весьма поверхностный характер. Многие эксперты и политологи сходятся во мнении, что изменения действительно необходимы. Однако как можно принять такие масштабные изменения в столь короткие сроки? Если вы хотите стать участником нашего форума или чата или обсуждения данной темы, пишите нам в социальных сетях, подписывайтесь на наши новости на сайте Радио Свобода, а также пишите на электронную почту. Адрес сейчас у вас на экранах. Сегодня на этом все. До свидания.